наш поступил в музыкальную школу и знает, что между нотками, между двумя черненькими нотка номер 2 ре. Слева от нее 1 до, ре, 3 ми, 4 фа, 5 соль, 6 ля, 7 си и опять до. Ну, как-то очень интересно, что же там шевелится. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, дом. Ах, как котику интересно. Какие-то тут нотки. Он у нас умненький и хочет учиться музыке.